Насмотревшись видео в ТикТоке про Gmable, я решил тоже прикоснуться к этому приложению и создать свой мешап. В этом видео мы будем смешивать вокалы с песней «Оленей пенис» группы «Электрослабость», а минусовку у нас послужит песня «Бесконечный стук шагов» группы «Психея». Результат... И песню поет. Олени, пенис, мой талисман, все время им занят мой карман.